Это актуальное интервью в студии Сергей Михедов. Здравствуйте. С 14 по 16 июля в Вилюйске пройдет республиканский культурно-образовательный фестиваль молодежи «Табыз». Это мероприятие посвящено столетию образования ЕССР, Году матери в Республике Саха и Году культурного наследия народов России в Российской Федерации. О предстоящем фестивале расскажет гость студии Петр Шамаев, министр по делам молодежи и социальным коммуникациям Республики Саха-Якутия. Петр Витальевич, здравствуйте. Добрый день. Расскажите, чем отличается предстоящий фестиваль молодежи от тех, что уже проходили ранее в этом году, например? Этот фестиваль, он на самом деле правопреемник цеха молодежи, который у нас традиционно проводился, который проводился с момента, наверное, основания нашего министерства. И в этот раз главное отличие – это после двухлетнего перерыва проводится. Данное мероприятие вся молодежь республики, наверное, ждет, все специалисты по молодежной политике. Это у нас единственный, наверное, отраслевой праздник, где мы все собираемся, делимся опытом, смотрим друг на друга, рассказываем о своих успехах и, конечно же, награждаем лучших. Какие задачи призван решить молодежный форум? Основная наша задача – это объединение, может быть, молодежи, чтобы ребята с друг другом общались. Конечно, мы все живем в век цифровых технологий, но общение живое, мне кажется, на самом деле не хватает. И люди, когда начинают работать, некоторым трудно, например, позвонить, спросить, какие у вас проблемы и тому подобное. А для отрасли в целом это очень важно, когда человек опытный и знающий может помочь своему соседу по улусу, и рассказать какие-то насущные вопросы и проблемы. Это основное объединение молодежи, чтобы коллектив определенно сформировался. Какова география участников фестиваля? Сейчас, на сегодняшний день, у нас подало порядка 17 районов, почти все улусы у нас представлены. Конечно же, понятно то, что с арктических районов меньше заявок, потому что приехать сложно. Сначала в Якутск, потом надо ехать в Вилюйский улус, на самом деле мы постарались решить эту проблему. У нас будет 20 автобусов, которые отсюда поедут, централизованные, и оттуда тоже самое централизованно всех приезжаем, привозим. Еще участвуют 10 еще крупных общественных организаций, которые тоже будут соревноваться между собой и будут бороться за главные призы нашего праздника, скажем. Вы назвали несколько улусов, а сколько всего-то человек получится? Мы планируем то, что будет порядка 900 участников. Около 900, не считая зрителей. Какие конкурсы будут проводиться? У нас зачетных конкурсов несколько. Это республиканский конкурс «Молодая семья», который проводит Министерство труда и социального развития. У нас идет зачет. Региональный этап всероссийского конкурса на лучшего работника в сфере государственной молодежной политики. Это наши специалисты между собой будут соревноваться. Командные соревнования по национальным видам спорта. Военизированная эстафета, конкурс молодых модельеров и дизайнеров, конкурс вокально-инструментальных ансамблей, конкурс театрализованное представление. Там ребята будут показывать и представлять свой район и вообще историю, посвященную столетию нашей республики, а также конкурс современного танца. Программа очень насыщенная, действительно разнообразная. А какие виды спорта ждут участников на спортивных национальных соревнованиях? Виды спорта у нас из года в год не меняются, в основном, практически, там у нас будет хапсагай. Вы все знаете это, национальный вид спорта. Масс-рестлинг, поднятие и перенос на дальность камня. Камень весит, как мне известно, 115 килограммов. Стрельба из традиционного лука. По 3 мишеням бьют. Это мишень зайца, утки и куропатки вроде. И национальные прыжки «Үстүгүлүс». А кто будет судить участников, кто входит в состав жюри? Все, даже я на самом деле в судействе не принимаю участие. Я сам уроженец Вилюйского улуса, чтобы там никаких потом замечаний в мой адрес не было. Мы постарались пригласить нейтральные стороны. Будут судить судьи с федерации самих видов спорта, а также по культурным мероприятиям это Министерство культуры. Расскажите нам подробнее о проводимых конкурсах, к примеру, о конкурсе модельеров и дизайнеров, о военизированной эстафете.
Конкурс модельеров и дизайнеров мы, ну, 2 этапа для того, чтобы популяризация была. Все-таки сейчас вопрос об импортозамещении, чтобы там этот момент в народе вообще в республике был, ну, имел какую-то популярность, да, мы включили ее. Первый этап — это показ модельеров, дизайнеров своих работ, которые они изготовили, которые у них есть, да, какая у них коллекция. Оно будет посвящено Году культурного наследия, а также в втором этапе будут шить для многодетных семей Вилюйского улуса каетчик, это жилет. Прямо на месте соревнований со своим инвентарем приходят дизайнеры и уже по меркам, по людям, которые там есть, уже шьют. Потом в конце лучшая работа будет подарена вот многодетной маме. А как отбирались участники для этого фестиваля, например, да? Можно ли еще подать заявки, как-то попасть? Да, ну, Да. заявку формирует район. Каждый улус ищет у себя самых лучших спортсменов, самых лучших дизайнеров, чтобы показать себя в полной красе. Конечно, вот нас, я как уже сказал, 17 районов, те районы, которые еще время есть, те районы, которые не подали, они, я думаю, вот надо прямо идти туда и говорить то, что вот я лучший, я могу представить наш улус и выиграть главный приз. А какие ожидания вообще в этом году, может быть, на кого-то ставите, от кого ждете, может быть, больших успехов? Вообще, прям таких ожиданий нету, но исходя из опыта, да, из всей истории, которую проводили, у нас Мегино-Кангаласский улус всегда был в лидерах, 6 раз побеждали и 6 раз уносили с собой главный приз, это УАЗик. И я думаю, в этот раз они тоже подготовятся. Ну, в зависимости от готовности, насколько подготовленный район, каких спортсменов приведет, и насколько вот мы там сразу увидим, какие улусы наиболее сплоченные и могут показать себя только с лучшей стороны. Ну, кстати, расскажите о призах, за которые будут бороться участники. Вот вы уже назвали автомобиль УАЗ, очень хороший приз. Автомобиль УАЗ. Второй приз у нас музыкальная аппаратура вроде была. Третий приз — это уже деньги. Для общественных организаций мы отдельно. Первое место получает 300 тысяч рублей, второе место 200, третье место 150. Они уже потом это пускают. Я думаю, это им поможет провести какое-то мероприятие или же реализовать какой-то проект. Ну, действительно, можно смело сказать, Якутию ждет еще одно масштабное событие. Что бы вы пожелали участникам фестиваля? Ну, участникам фестиваля, конечно же, пожелаю удачи. Я думаю, победит сильнейший в этом соревновании. А главное, чтобы люди пришли, отдохнули. Это наше мероприятие, где мы, можно сказать, главные, молодые люди. Мы для них делаем, чтобы они отдохнули, чтобы ребята, ну, может быть, не стоит говорить то, что победа не главное участие, да, но все-таки ребята настроены на победу, а я скажу, что главное сейчас это, ну, закрываем сезон СЭХов, скажем так, и, ну, как бы, чтобы напряжение ушло, все молодежка у нас бегает сейчас в спартакиаде, до этого на СЭХе Алонхо, а это мероприятие, где ребята должны отдохнуть и получить удовольствие. Ну и в конце, в завершении нашей беседы, немного о ваших ожиданиях, что бы вы хотели получить от этого фестиваля. Я бы хотел, чтобы ребята сплотились. И, ну, мы всегда говорим то, что молодежь — наше будущее, да. И мы должны сформировать какой-то коллектив, чтобы наши старшие товарищи видели это, то, что ребята сплоченные, молодые люди сплоченные, могут на себя взять определенную ответственность. И действительно, мы должны доказать то, что молодые люди — это наше будущее, и мы способны решать определенные задачи, которые перед нами ставят. Ну а мы, в свою очередь, Петр Витальевич, пожелаем вам успешной подготовки, осталось совсем немного времени. Да. Ну и, конечно, чтобы это мероприятие прошло достойно и не уступало другим СЭХам, которые прошли этим летом. Мы постараемся. Ну я напомню, вы смотрели актуальное интервью, оставайтесь на нашем канале.